прекрасных дам, сообразительных господ, всех, кто услышит и увидит и поймет, я приглашаю, чтоб вы оценили все представление в новейшем стиле. Оно и безыскусно, и свободно, с величием немецким благородным, слегка игриво, но и вместе с тем с приличием и даже благочестием. Достаточно чуть-чуть рекомендаций, чтоб в тайном смысле быстро разобраться. Тогда вы ощутите без сомнения средь зимних холодов весны цветения. Пусть и знают все, пускай все понимают, что песня расцветет цветами мая, и на природе все произойдет вдали от шумных городских ворот. Пусть развернутся действия картины в лесу, на пастбище, в горах, в долинах, а если что-то скроют дома стены, загляните вы в окна непременно. Вот необычный персонаж один. Он симпатичный молодой блондин, а род занятий, уточню теперь я, он мельника, умелой подмастерье. Журчит ручей, и в этой водной речи услышать можно голос человечий. Все, что смогу, на размышление дам вам. Примите ж благосклонно монодраму. А сцена, на нее теперь внимание. Вся зеленью увита со старанием, а на ковре цветов красивых много, и через поле в лес идет дорога. А солнце светит и сияет, роса и капли слез свет преломляют, из-под вуали, моде так привычно, на все луна глядит меланхолично. Зеленый лес густой на заднем плане, звучит охотничий рожок, собака лает, а с высоты скалы поток струится и ручейком в долине серебрится. А мельница шумит, и шум колесный не даст услышать птиц многоголосье. И в этом грубоватом шуме треске прислушайтесь. Услышать можно песню. О чем споют колеса и расскажут, от моего узнайте персонажа. Несправедливо будет и жестоко, коль весь сюжет я выдам вам до срока. Любому мельнику вопрос задайте, скажет он, что как колеса, как вода, он в странстве влюблен. Я брел по свету просто так, вперед, куда-нибудь. Но чистый маленький ручей помог мне выбрать путь. Он знал, куда меня ведет, куда течение нес. Момент настал, я услыхал шум мельничных колес. И я до глубины души признателен ему. Я встретил здесь свою любовь. Нашел свою судьбу. Das Wander ist des Müllers Lust, das Wander. Das Wander ist des Müllers Lust, das Wander. Das muss ein schlechter Müller sein, wer niemals geht.